Филипп меня остановил полюбоваться вот этим драндулетиком. А вообще мы идем в музей при аэропорте Санта-Поле. Ну да, тут маленькое все. Я думаю, что как аэропорт, так и музей. Ну, как-то так. Ага, вон он. Та-та-та-та-та-та. They also have restaurants О, Филипп говорит, ресторан у них тут тоже. right here. О, Because they always have restaurants at О, small вау, airports окей, when they cool. come in to eat. Окей, да, что-то я подозреваю относительно ресторана.